Вы когда-нибудь задумывались, почему? Казалось бы, каждый новый день начинается с этого неприятного ощущения в горле, с этого постоянного желания откашляться, прочистить горло от слизи, которая, кажется, никогда не исчезает. Это может быть так утомительно, так раздражающее чувство, будто ты постоянно болеешь, даже когда врачи говорят, что все в порядке, это мешает спать, наслаждаться едой, даже просто разговаривать с близкими. Вы стесняетесь этого постоянного покашливания в общественном транспорте, на приеме у врача, на встрече с друзьями. Это не просто дискомфорт, это то, что лишает вас радости жизни, энергии и уверенности. Многие думают, что это просто неизбежная часть старения, что с возрастом слизь в горле – это норма. Но что, если я скажу вам, что это не так, что существует секрет, простые, естественные способы, которые могут помочь вам забыть об этом неприятном явлении и снова дышать полной грудью? В этом видео мы рассмотрим проверенные, естественные подходы и простые привычки, которые помогут вам значительно уменьшить или вовсе избавиться от ежедневной мокроты, вернув легкость дыхания и комфорт вашей жизни после 60. Обязательно досмотрите до конца, ведь в самом конце вас ждет нечто, что по-настоящему вас удивит и изменит ваше представление о здоровье легких. Давайте же приступим к первому шагу, который кажется таким очевидным, но часто недооценивается. Это достаточное и правильное питье, казалось бы. Что тут такого? Ведь мы все пьем, но многие из нас, к сожалению, не пьют достаточно воды. Или пьют не то, что нужно. Мы можем думать, что выпили чашку чая или кофе, и этого достаточно. Но наше тело, особенно легкие и дыхательные пути, отчаянно нуждаются в чистой воде. Представьте себе густой сироп и воду, что легче течет. Конечно, вода. Так вот, наша слизь в горле становится такой же густой, как сироп, если мы не даем ей достаточно жидкости. А густая слизь гораздо труднее отходит. Она застаивается, становится питательной средой для бактерий и вызывает это постоянное желание откашляться. Но если вы будете пить достаточно воды, особенно теплой, ваша слизь станет более жидкой. Она будет легче удаляться из дыхательных путей, не застревая и не вызывая дискомфорта. В чем же тут секрет? Не просто пить, а пить правильно. Это значит не менее 1,5–2 литров чистой, негазированной воды в день. Идеально начинать утро со стакана теплой воды. Может быть, с долькой лимона. Это запускает работу всех систем организма, включая лимфатическую, которая отвечает за очищение. В течение дня старайтесь пить понемногу. Но регулярно. Не ждите, пока почувствуете жажду. Ведь жажда – это уже сигнал обезвоживания. Держите рядом с собой стакан воды или небольшую бутылочку, чтобы всегда помнить о необходимости пить. Откажитесь от сладких газированных напитков, соков из пакетов, которые содержат много сахара, и от избытка кофе. Кофе и алкоголь, напротив, обладают мочегонным эффектом и способствуют обезвоживанию, что только усугубит проблему с густой мокротой. Замените их травяными чаями. Ромашка, липа, мята, шиповник. Эти чаи не только восполнят водный баланс, но и окажут противовоспалительное действие, успокоят слизистые и помогут мягко вывести лишнее. Например, утварь шиповника – это кладезь витамина С, который укрепляет иммунитет и помогает организму бороться с воспалениями. Или вспомните про клюквенный морс, натуральный, без сахара. Это не только вкусно, но и невероятно полезно. Правильное увлажнение изнутри – это фундамент, без которого все остальные усилия будут менее эффективными. Это первый и самый важный шаг к тому, чтобы ваша слизь стала более текучей и перестала постоянно раздражать горло. Теперь давайте перейдем к питанию. Ведь это то, что напрямую влияет на наше тело и часто является скрытой причиной многих проблем, включая избыток слизи. Многие продукты, которые мы привыкли есть каждый день, могут провоцировать повышенное образование мокроты. И я говорю не только о вредной еде.
но и о том, что считается вполне обычным. Например, молочные продукты. Для многих это звучит удивительно, но молоко, творог, сыр, йогурты могут усиливать выработку слизи. Это не значит, что они вредны для всех без исключения. Но если вы страдаете от постоянного кашля с мокротой, попробуйте хотя бы на несколько недель исключить молочные продукты из рациона или значительно сократить их потребление. Вы удивитесь, как изменится ваше самочувствие. Замените обычное молоко на растительное, овсяное, миндальное, кокосовое. Кефир можно заменить на домашний квас или тот же шиповниковый отвар. Еще один важный момент – сахар и рафинированные углеводы, выпечка, конфеты, сладкие напитки. Все это вызывает воспаление в организме и способствует избыточному производству слизи. Наши бабушки и дедушки знали толк в здоровой еде. Они ели просто, но полезно. Вспомните, как на столе были овощи со своего огорода. Гречка, квашеная капуста. Так вот, именно к такой еде стоит стремиться. Уменьшите потребление белого хлеба, макарон из белой муки, всевозможных сладостей. Замените их на цельнозерновые продукты. Овощи, фрукты. Отдавайте предпочтение продуктам. Богатым клетчаткой это поможет поддерживать здоровый кишечник. А ведь именно там находится большая часть нашего иммунитета. Здоровый кишечник означает меньше воспалений во всем теле, включая дыхательные пути. Подумайте о том, как вы себя чувствуете после того, как съели что-то сладкое или мучное. Часто это ощущение тяжести, сонливости, а иногда и усиление кашля. Напротив, после легкого овощного супа или тушеных овощей вы ощущаете прилив энергии и легкость. Это не случайно. Наше тело подсказывает нам, что ему нравится, а что нет. Поэтому, если вы хотите избавиться от ежедневной мокроты, начните с пересмотра своего рациона. Это не значит полностью отказываться от любимых блюд. Это значит найти им здоровую альтернативу. Теперь, когда мы поговорили о том, что следует исключить, давайте сосредоточимся на том, что стоит добавить в свой рацион для борьбы с избытком слизи. Есть продукты, которые обладают мощными противовоспалительными и муколитическими, то есть разжижающими слизь свойствами. Во-первых, это свежие овощи и фрукты, особенно те, которые богаты витамином С, такие как цитрусовые, киви, болгарский перец и, конечно, наша любимая квашеная капуста. Витамин С – это не только поддержка иммунитета, но и мощный антиоксидант, который помогает снизить воспаление в дыхательных путях. Представьте, как ваш организм будет благодарен за каждый кусочек сочного яблока или горсть ягод. Свежая зелень, петрушка, укроп. Кинза также должна быть на вашем столе ежедневно. Они не только насыщают организм витаминами, но и обладают легким отхаркивающим действием. Далее специи. Имбирь и куркума – это настоящее сокровище природы. Имбирь издавна используется в народной медицине для облегчения кашля и простуды. Вы можете добавлять его в чай, делать отвары, натирать в супы. Он обладает согревающим и противовоспалительным эффектом, помогает расслабить дыхательные пути и облегчить отхождение мокроты. Куркума – это мощный противовоспалительный агент. Можно добавлять ее в еду. Готовить золотое молоко. Теплое растительное молоко с куркумой и щепоткой черного перца-перец усиливает усвоение куркумина. Регулярное употребление этих специй может значительно снизить уровень воспаления в организме и уменьшить выработку слизи. Не забывайте о полезных жирах. Оливковое масло холодного отжима. Авокадо. Жирная рыба, например. Селедка или скумбрия – источники омега-3 жирных кислот, которые также обладают противовоспалительными свойствами. Они помогают поддерживать здоровье клеточных мембран, что важно для нормальной работы всех систем организма, включая дыхательную. Теперь перейдем к еще одному простому, но невероятно эффективному методу – ингаляциям паром и увлажнению воздуха. Вспомните, как в детстве мама или бабушка заставляли вас дышать над кастрюлей с горячей картошкой или отваром трав. Это не просто бабушкины сказки. Это проверенный временем метод. Теплый, влажный воздух помогает разжижать густую мокроту.
делая ее менее вязкой и облегчая отхождение. Это как будто вы даете слизи глотнуть воды снаружи. Самый простой способ – это паровая ингаляция над емкостью с горячей водой. Вы можете добавить несколько капель эфирного масла эвкалипта или пихты, если у вас нет на них аллергии. Эти масла обладают противовоспалительными и антисептическими свойствами, а их пары помогают очистить дыхательные пути. Только будьте осторожны, не наклоняйтесь слишком низко, чтобы не обжечься горячим паром. Несколько раз в день по 5-10 минут такой ингаляции способны творить чудеса. Или, что еще проще, просто посидите в ванной комнате. Когда кто-то принимает горячий душ, влажный пар также окажет свое благотворное действие. Но не только ингаляции важны. Сухой воздух в помещениях, особенно в отопительный сезон, является настоящим врагом для ваших дыхательных путей. Он сушит слизистые. Делая слизь еще гуще и труднее для отхождения, инвестируйте в увлажнитель воздуха для вашей спальни. Это небольшое устройство способно значительно улучшить качество воздуха, создавая комфортный микроклимат. Помните, ваши легкие и горло – это не пустыня, им нужна влага, если нет увлажнителя. Можно положить мокрое полотенце на батареи или поставить емкости с водой у источника тепла. Даже такие простые действия значительно облегчат ваше дыхание и помогут уменьшить постоянное образование мокроты. Увлажненный воздух также помогает снизить раздражение слизистых оболочек, что само по себе может быть причиной покашливания. Попробуйте это. И вы почувствуете разницу уже через несколько дней. Далее мы поговорим о том, как научиться правильно дышать. Это кажется банальным, ведь мы дышим всю жизнь, но многие из нас, особенно с возрастом, начинают дышать поверхностно, грудью, а не животом. Такое дыхание неэффективно. Оно не позволяет легким полностью очищаться и способствует застою слизи. Диафрагмальное дыхание или дыхание животом – это ключ к глубокому, эффективному очищению легких и улучшению общего самочувствия. Представьте себе малыша, который спит, его животик мягко поднимается и опускается при каждом вдохе и выдохе. Вот как должны дышать и мы. Для начала упражнения лягте на спину. Положите одну руку на грудь, другую – на живот. Вдыхайте медленно через нос. Так, чтобы рука на животе поднималась, а рука на груди оставалась неподвижной. Выдыхайте медленно через рот, слегка поджимая губы, чувствуя, как живот опускается. Сделайте это упражнение 5-10 раз утром и вечером. Постепенно увеличивайте продолжительность. Это не только поможет легким лучше вентилироваться и выводить мокроту, но и успокоит нервную систему. Снизит стресс, который, кстати, тоже может влиять на выработку слизи. Регулярные дыхательные упражнения укрепляют дыхательную мускулатуру, улучшают кровообращение в легких, делают дыхательные пути более эластичными и менее подверженными застою. Со временем вы заметите, что кашель с мокротой станет гораздо реже, а вы будете чувствовать себя энергичнее. Ведь чем лучше легкие работают, тем больше кислорода поступает в организм, и тем лучше вы себя чувствуете в целом. Теперь давайте поговорим о позе и положении тела, особенно во время сна. Это то, о чем мало кто задумывается, но что может существенно влиять на скопление слизи в дыхательных путях. Когда вы лежите горизонтально, сила тяжести работает против вас. Слизь, которая должна отходить, начинает скапливаться в задней части горла и в бронхах, вызывая раздражение и утренний кашель. Именно поэтому многие люди страдают от особенно сильного кашля с мокротой сразу после пробуждения. Решение этой проблемы достаточно простое. Приподнимите изголовье кровати. Это не значит, что нужно спать сидя. Достаточно поднять его на 10-15 сантиметров. Вы можете использовать специальные клиновидные подушки или просто подложить под ножки кровати со стороны изголовья деревянные бруски или что-то прочное. Это создаст небольшой наклон, который позволит слизи естественным образом стекать вниз и не застаиваться в дыхательных путях. Вы почувствуете разницу уже после нескольких ночей. Также стоит обратить внимание на свою осанку в течение дня. Сутулость сдавливает грудную клетку и легкие.
затрудняя полноценное дыхание и отхождение мокроты. Старайтесь держать спину прямо, расправлять плечи, особенно когда сидите. Регулярные легкие прогулки на свежем воздухе также способствуют улучшению функции легких и отхождению слизи. Движение – это жизнь. И для легких это правило тоже работает, когда вы двигаетесь. Легкие работают активнее, что способствует их естественному очищению. Наконец, давайте рассмотрим некоторые природные помощники из мира трав. Природа подарила нам множество растений, которые веками использовались для поддержки дыхательной системы и облегчения отхождения мокроты. Одно из таких растений – корень солодки. Солодка широко известна своими отхаркивающими и противовоспалительными свойствами. Она помогает разжижать мокроту и облегчает ее выведение. Вы можете найти сиропы или отвары корня солодки в аптеках. Они достаточно доступны. Еще одно замечательное растение – алтей лекарственный. Или как его еще называют? Мальва. Его корни содержат слизистые вещества, которые обволакивают раздраженные слизистые оболочки, успокаивают их и способствуют разжижению мокроты. Отвар алтея можно приготовить самостоятельно или приобрести готовые средства. Чабрец или тимьян – это не просто ароматная специя, но и мощное средство для борьбы с кашлем. Он обладает антисептическими, противовоспалительными и отхаркивающими свойствами. Чай из чабреца, заваренный на ночь, может значительно облегчить дыхание и уменьшить количество слизи. Помните, что травы – это мощные средства, и перед их использованием, особенно если у вас есть хронические заболевания или вы принимаете лекарства, всегда стоит посоветоваться со своим лечащим врачом. Итак, что же мы узнали сегодня? Мы выяснили, что постоянный кашель с мокротой после 60 – это не приговор, и не обязательно смиряться с ним как с частью старения. Существуют простые, естественные шаги, которые вы можете предпринять уже сегодня, чтобы значительно улучшить свое самочувствие. Мы говорили о важности достаточного увлажнения организма изнутри, о том, как чистая теплая вода и травяные чаи делают слизь менее вязкой и легче удаляемой. Мы подробно обсудили, какие продукты стоит исключить из рациона – это молочные продукты, сахар и рафинированные углеводы. И какие? Напротив, нужно добавить свежие овощи, фрукты, имбирь, куркума и полезные жиры, чтобы уменьшить воспаление и способствовать очищению. Мы узнали, как простые паровые ингаляции и увлажнение воздуха в доме могут помочь вашим дыхательным путям. И, конечно, мы освоили диафрагмальное дыхание, эту невероятно эффективную технику, которая учит нас дышать полной грудью и способствует естественному очищению легких. И не забыли о важности правильной позы во сне, которая предотвращает застой слизи, и о том, как природные травы могут стать нашими надежными союзниками в борьбе за чистое дыхание. Помните, дорогие мои, маленькие изменения в повседневной жизни могут привести к огромным результатам для вашего здоровья и счастья. Не отчаивайтесь. Если не все получится сразу, начните с одного или двух советов, которые кажутся вам наиболее доступными, и постепенно внедряйте остальные. Каждый шаг в сторону здоровья – это победа. Вы заслуживаете того, чтобы дышать легко и свободно, наслаждаться каждым днем без постоянного дискомфорта. Если вы нашли это видео полезным, пожалуйста, поделитесь своими мыслями и опытом в комментариях под этим видео. Ваш опыт может помочь другим людям, которые сталкиваются с похожей проблемой. Нам очень важно знать, что вам интересно, какие темы вы бы хотели, чтобы мы раскрыли в следующих выпусках. И, конечно, если вам понравилось это видео, поставьте ему палец вверх и подпишитесь на наш канал. Чтобы не пропустить новые полезные советы для вашего здоровья и долголетия, мы здесь, чтобы поддерживать вас на каждом шагу к лучшей жизни. Живите полной жизнью в любом возрасте. До новых встреч!